Я нахожусь в деревне Чукаиб. Здесь мы построили вот такой красивый дом из бруса. Оцените. Пойдем более детально покажу. Вот мы видим обаятельное крылечко, да, такое. То есть мы сначала заходим в дом, спокойно открываем дверь, можем положить сумки. То есть атмосферные осадки нам на голову не падают. Спокойно заходим в дом. Пойдем. Здесь в дальнейшем еще будет такая площадка, терраса открыта, летняя. Сейчас пробегусь по конструктиву, а потом еще покажу планировку. Фундамент в доме свайно-винтовой, сваи 108 металлические. Дальше проложен рубероид, как гидроизоляционный слой. И сделана обвязка из бруса 200 на 200. Вся стыковка идет по центрам. Брус мощный, надежный. Идем дальше. Видите, на этот мощный брус 200 на 200 уже опираются половые лаги. Лаги мы применили большого сечения 100 на 200. А ширина, толщина, точнее утепления вот здесь будет 20 сантиметров. Как минимум, ноги будут в тепле. Стеновой комплект. Стены в доме из бруса 150 на 150, хвойные породы. Сейчас поднимемся на второй этаж, посмотрим, как у нас там дела. Здесь видим тоже лаги с сечением 100 на 200. Все надежно закреплено. Уголки, шпильки, гвозди, саморезы, все по максимуму. Чтобы ваш дом был очень надежным. Видим еще дополнительный прогон и стойки, на которые опирается стропильная система. Видим качественную пленку, не какая-то не тканка, а нормальная пленка из Аспана М. Прочная, надежная, работает как ниппель, не дешевая. Сделаны потолочные ригеля. Давайте посмотрим планировку в доме. Вот мы видим террасу. Зашли на террасу, положили сумки, достали ключи. Атмосферные осадки на голову не падают. Спокойно открываем дверь. Заходим в тамбур, раздеваемся. Рядом находится котельная. Это тоже очень удобно. Дрова, пелеты не надо нести в дом. Затопили, прошли дальше. Попадаем мы в гостиную и кухню-столовую. Значит, мы видим кухню-столовую здоровую и рядышком санузел. Далее проходим в гостиную, где у нас располагается лестница на второй мансардный этаж. И видим на первом этаже еще гардеробную. Ну, всегда есть в быту вещи, которые надо куда-то складывать. Гардеробная обязательно нужна. Что еще примечательно? Посмотрите, что котельная, кухня и санузел находятся в одной стороне, то есть удобно проводить коммуникации. Все, ладно, идем дальше. Поднимаемся на второй этаж. И попадаем. У нас здесь две комфортные большие спальни. Так, обратите внимание на эти квадратики по центру. Это будет кирпичная печь. Вот такая планировка. Основная сложная работа нами выполнена. Сделан хорошо фундамент, обвязка, коробка, кровля. Дальше уже, если что, обращайтесь, можем сделать и черновую отделку, утепление. Надо будет, обращайтесь. И хочу еще сказать, что в зимний период, когда мы уходим с объекта, вот так вот бережно закрываем оконные и дверные проемы,
чтобы атмосферные осадки не попадали в дом. И вот в таком виде сдаем. Все, до встречи.